Почему сегодня ветер может забрать удачу? И как открыть окно для счастья? Сегодня 6 марта. В народе этот день ласково и с надеждой называли весновеем. Это особенная дата. Если предыдущие дни марта были временем подготовки, то сегодня день официального вступления весны в свои права на энергетическом уровне. Говорили, весновей теплом привечает. Именно с 6 марта начинали дуть первые по-настоящему теплые ветры, которые не просто плавят снег, а пробуждают саму жизнь в корнях деревьев и в сердцах людей. В древности верили, что 6 марта открываются небесные кузницы, и северный ветер уступает место южному. Ветер сегодня – это не просто движение воздуха, это дыхание самой Вселенной. Наши предки считали ветер живым существом, почтальоном между мирами. Считалось, что ветер 6 марта обладает очистительной силой. Он выдувает из щелей домов остатки зимнего застоя, болезней и печалей. Но с ним нужно быть осторожным. Ветер может как принести благодать, так и унести то, что плохо лежит. Поэтому сегодняшний день посвящен умению слушать и договариваться со стихией. Что нельзя делать 6 марта? Чтобы весенний ветер не стал для вас разрушительным, соблюдайте старинные запреты. Нельзя оставлять дела незавершенными. 6 марта – день чистого горизонта. Если у вас есть мелкие хвосты, долги или невыполненные обещания, постарайтесь закрыть их сегодня. Верили, что все брошенное на полпути в этот день превратится в мертвый груз, который будет тянуть вас назад всю весну. Нельзя ругаться и сквернословить на улице. Ветер подхватывает злые слова и разносит их повсюду, возвращая вам бумерангом в виде ссор и болезней. Сегодня слова должны быть легкими и светлыми, как весеннее облако. Нельзя употреблять алкоголь. В день весновея важно сохранять ясность ума, чтобы слышать подсказки интуиции. Считалось, что нетрезвый человек сегодня может легко заблудиться в 3 соснах своей судьбы. Ритуалы и обряды, которые можно сделать сегодня для привлечения желаемого. 6 марта – идеальное время для магии воздуха и обновления пространства. Ритуал «Окно возможностей» на свежие перемены. Сегодня, желательно в полдень, когда солнце в зените, широко откройте окна в доме, хотя бы на несколько минут, можно одно окно. Встаньте перед открытым окном, подставьте лицо ветру или просто на воздух и скажите: «Весновей, в мой дом лети, старое горе уноси, новое счастье принеси, ветром дышу, удачу в дом приглашаю. Да будет так». Представьте, как весенний воздух вытесняет все серое и тяжелое из углов вашей квартиры или вашего дома. Обряд на замужество и любовь для одиноких сердец. Если вы ищете свою половинку, 6 марта нужно выйти на перекресток или просто на открытое место, дождаться порыва ветра и бросить по ветру горсть сухих лепестков, если у вас есть, или просто каких-то светлых ниток, можно порезать их предварительно, со словами: «Ветер, ветер, ты везде летаешь, судьбы сплетаешь, приведи ко мне любовь светлую, дорожку к моему дому покажи». Магия старой обуви. Есть старинная традиция. 6 марта нужно обязательно выбросить или отдать на переработку старую рваную обувь. Считается, что в стоптанных ботинках скапливается негативная энергия прошлых неудач. Выбрасывая их сегодня, вы символически освобождаете место для новых дорог и путешествий. Приметы погоды 6 марта.
Следите за небом и ветром. Они сегодня ваши главные советчики. Если ветер дует с востока, весна будет сухой и солнечной. Если сегодня прилетели ласточки, ждите большого счастья в семье в этом году. Если на улице сильный снегопад, но ветер теплый, лето будет дождливым, но урожайным. Высокие облака в этот день к долгому и стабильному теплу. 6 марта напоминает нам о важности внутренней гибкости. Ветер ломает сухие, жесткие ветки, но гибкие деревья лишь склоняются и становятся сильнее. В жизни часто случаются ветреные периоды, когда все меняется слишком быстро. Не сопротивляйтесь этим потокам. Сегодня попробуйте отпустить контроль и довериться течению жизни. Позвольте весне вымести из вашей головы страхи и сомнения. Помните, чтобы парус наполнялся ветром, его нужно сначала раскрыть. Раскройте свое сердце навстречу переменам. Давайте создадим свой поток энергии в комментариях. Напишите: «Ветер перемен несет мне удачу». Пусть это станет вашим паролем в счастливую весну. Пусть каждый порыв ветра сегодня будет для вас добрым знаком.